Всем привет! Дорогие друзья, хочу вам показать эм, страшные истории на эту пубертат. Так, первое. Эта пубер пубертат, это страшный монстр, который приходит ко всем 15-летним, и э, пубертат выглядит как жуткое существо, у которого со стены со спины торчат тентакли. Третье. Его ножки и в чулках в руке не, Черная плетка, а на лице красный макияж в стиле Альт. Пубертат приходит внезапно, его присутствие ты легко, как будто что-то происходит внутри. Тебе выпирать рай через штаны. Ну подождите. Я бы хотел первый лайк и подписку на мой канал. Но я вам сейчас поясню, что это за новость. Не новость, но это истории. Новости это нет. Это истории, которые вам понравятся. Это страшная история, от пубертат. Бубертат это какой жуткий монстр по тиктоку. монстр понравится. Так, э, пубертат это страшный монстр, который приходит ко всем 15-летним детям. Э, такая по истории, просто такая легенда. Просто такая легенда страшная. Ну, так просто надо знать. Я так бы сказал. Я так такой ролик вам сейчас рассказал. И пубертат, второй, это первый. Я сказал, ну, второй, и пубертат выглядит как жуткое существо, которое которого со спины тентакли, нитки, которые скачат и так далее. Ну, он приходит переходит, ко всем 15 уже первый раз, когда второй раз рассказал поясни. Ну, его ножки босые, в чулках в руке, не, в него чер, черная плетка. Плетка не понимаю, что это такое, но... И четвертый. А на лице красный макияж или альп. Красивый макияж или какой-то альт, какой то краски на красный Этот монстр или что? Пубертат приходит внезапно, его присутствие ты легко, как будто ты легко, ты э, легко. Э, и пубертат это э, пубертат приходит внезапно, присутствие ты услышишь, как как э, дорогие друзья, как э, как будто э, же э, э, происходит внутри тебя и не, не выпираете риштаны ладно э, рубрика топы ну и так далее. Ладно, такие истории я вам рассказал. Э, страшные стороны это пубертат. В эту рубрику оцените лайком больше. Но эта рубрика понравится всем, дорогие друзья, подписчикам. Также лайк. И пубертат это страшный монстр. Вы все знаете про эту пубертат. Слушаешь, да, да, в социальных сетях, тикток, э, дорогие друзья. Ну и пубертат это страшный монстр, который приходит всем э, 15-летним детям, девушкам, или что. Э, мужикам или что. Ну и пубертат вы видите как жуткое существо, которого с меня встречает тентакли. Второе. И в данный видеоролик заслуживает лайка и так далее. Ладно, и третий рассказываю, и надо, и четвертый еще. И, и я уже говорил, не буду разговаривать, ладно, дорогие друзья, его ножки босые, он как-то без обуви, без носков или так, и у него черная плетка, плетка, это что это, пишите комментарий, что это такое. А на четвертом на лице красивый макияж стиль альт. Ну, альт какой-то, макияж очень красивый этого монстра, альт какие-то краски выбирает, свой. очень красивый, или как, пубертат приходит внезапно, внезапно это как на ночь, его это легко услышат, как будто что-то происходит внутри тебя, внутри тебя какой-то, не знаю, не понимаю, какого-то тебя выбирает через ладно, такие вот истории, вам уже в 4, 5 будут понравиться и так далее, ладно, дорогие друзья, рубрика очень топовая, ну и такие вот истории, вы сегодня меня на канале слышали пропу, пубертат. Пубертат очень такой вот монстр, жуткий, страшный монстр. Ладно, дорогие друзья. И влепите на данный видео ролик лайка. Но пубертат, как пубертат, ладно, такие вот истории я вам сказал. Э, ладно, вы услышите сейчас на моем YouTube канале. Ладно, дорогие друзья. Всем улепите э, э, влепите же лайки и так далее. Пубертат, какой монстр, что он делает, пугает и так далее. И все умеет и так далее. Данный видеоролик, не пожалеете подписку, если канал заслуживает лайка данное видео и так далее. Ладно, всем до скорых встреч, дорогие друзья. Ну и э, я бы сказал, что на конце видео вы услышали такие вот, если хотите еще, еще одну такую рубрику, я вам еще, еще и сделаю. Напишите в комментариях, вам понравится эта рубрика или нет. Про пубертату. Ладно, дорогие друзья. И он приходит ночью, там э, что-то имеет. Первый сказал, и пубертату выглядит жуткие монстры. монстр очень жуткие. И... чулках і так далее и на чорні на черной плетке 14 красивый альт і пубрита приходит внезапно его і легко услышишь як будто что-то происходит внутрі тебе, выпираль через це ладно ладно такі от історії ви услышали сейчас на ладно всем удачі, і не забувайте влепить вже, ну топ рубрика чат Рубрика такая вот вы услышали на канале про пубертат. Ладно, э, надо вас с вами прощаться. На этом заканчиваем наш ролик. Пубертат вам понравится и так далее. Ладно, э, рубрика очень топовая, но интересная. Ладно, дорогие друзья, э, лепите лайк и всем э, до скорого встречи. Всем удачи и пока-пока. Чао, дорогие друзья, лайк, лепите, пока Пока-пока. Э,